Симптомы в теле. Говорят ли они нам о чем-нибудь? Или они ничего не значат? Или, может быть, это какие-то сбои, они несут негативную информацию? Давайте разбираться вместе. Есть такая наука, это новая наука, германская новая медицина, которая говорит о том, что симптомы в теле, они не просто так, не случайно, и это не какие-то сбои, а это вполне закономерные явления. Они описаны этой наукой, доказаны, это доказательная медицина. И о чем они говорят? Каждый симптом имеет свое значение, то есть он несет информацию, нам тело что-то сигнализирует. Давайте рассмотрим несколько примеров, как это происходит. Например, у вас похолодели ладони, ступни ног, холодные конечности. О чем это говорит? О том, что вы перенесли некую неожиданную ситуацию, которая вас застала врасплох, и вы ее пережили драматично. И также вам не с кем было поделиться, или никто вас не понял в этой ситуации, то есть был такой еще фактор изолированности. И тело запустило некую целесообразную программу. Да, вы находитесь в этой программе, вы ее решаете. Вы, можно еще другими словами сказать, что вследствие некого события у вас возникла проблема, и вы мобилизованы на ее решение. Поэтому руки и ноги могут холодеть в такое время. И когда вы решаете эту проблему, то они начинают теплеть. Это хороший признак того, что вы разрешили проблему. Кашель. Если вы кашляете, это не означает, что с вами что-то плохо. Наоборот, вы освободились от какой-то угрозы вашему телу или вашему благосостоянию, вашему дому, семье и так далее. И вы сейчас выздоравливаете. И тело сигнализирует о том, что человек, ты пережил угрозу, ты выздоравливаешь. Бывают мушки перед глазами, да, какие-то помехи, что-то такое, точки, например, да, змейки, звездочки, которые как будто мешают вам видеть картинку. И это тоже сигнал о том, что у вас есть некая опасность, вы ее чувствуете, но не можете определить. И тело так делает для того, чтобы вы сфокусировались на пути для отступления, да, для того, чтобы убежать от этой опасности. Голова болит иногда. Это частое явление, и это совсем не означает, что с вами что-то плохо. Напротив, голова содержит мозг, и человеческий мозг, ну не только человека, но и животных, он является как бы реле управления разными органами. И если орган находился в некой программе, решал проблему, подстраивался, то сейчас проблема эта решена, биологический конфликт разрешен, и тело восстанавливается. Вот голова может болеть из-за того, что просто небольшие отеки возникли в этом реле управления. Ну, например, что еще зачесалась кожа где-то, да, и это тоже добрый признак того, что разрешился биологический конфликт разлуки. То есть вы в какой-то неожиданной ситуации захотели с чем-то разлучиться и потом разлучились, или наоборот, не хотели разлучиться, да, что-то вам не хватало, и вы с этим встретились, разлука ушла. Так что всегда можно ориентироваться на сигналы тела, уметь их читать. Для этого есть специальные знания, вы можете их изучить. На своем телеграм-канале я публикую статьи по разным симптомам, что они означают, как быть для того, чтобы эти симптомы облегчились или ушли, если вы в них застряли.
Подписывайтесь на мой телеграм-канал. И также там я публикую такие примеры из жизни, из практики своей работы с людьми, когда через нахождение причины симптома состояние облегчивалось, и, в общем, человек выздоравливал от того, чем страдает. Так что подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылку вы найдете в описании, и будьте здоровы!